Программа реновации в Подмосковье меняет жизнь к лучшему. Только в этом году планируется запустить 23 проекта комплексного развития территории, и благодаря этому жильцы ветхих и аварийных домов смогут получить уютные квартиры в новостройках с металлическими дверями, энергоэффективными окнами и кухней с сантехникой, а также благоустроенные дворы со школами, детскими садами, поликлиниками и парками. А еще в рамках программы реновации жильцы смогут воспользоваться специальными сертификатами, которые позволят выбрать жилье в удобном месте. Программа реновации в Подмосковье. Устраивайтесь поудобнее.